Так, ситуация. Пацаны, давайте только без драки. Как они будут разъезжаться? Вот мне прям очень интересно. Максимально забавно. Ну что, пацаны, вам помочь? Вот, видимо, посильнее. Прогоняет один одного. Не поссорились? Да. Это очень забавно. Ну ладно. А им же в одну сторону? Ну, один туда едет, один туда. И кто сильнее, я вот думаю. Серьезно? Они не могут разойтись? Да. Боже. Это очень мило. Это прям мило, да. Ну, может быть, он прижмется. Это старается, они стараются, да. Я надеюсь, им помогут там. А вот пропускает потихоньку. Давай, прижимайся. Ну. Давай. Давайте, ребят. Роботы могут найти общий язык, да? Да, на самом деле, мне очень было интересно, как они разъедут. Ну, мне казалось, они сейчас состыкуются и все, не проедут. А это один другого пропускает. Мужчины ждут, когда состыкуются. Да, это точно. Когда будет драка? Ну, и... Давай, милый. Все, дядька испугается. Мужчина вообще там не в тему. Давай, приезжай. И... Чуть-чуть совсем осталось. Все, начал сопротивляться. Надоело ему пропускать. Ну, я там женщина. Да. Ну. Они же должны пройти, да? Да, уже должны. Давай. Давай, иди сюда, иди сюда, иди сюда, скорее, давай, молодец, давай, иди сюда. И Давай, езжай сюда, давай. мужчина тоже наблюдает. Разъехались. Но если он сейчас даст назад, это точно баба. Да, точно. Приезжай, все, мы тебя не пугаем. Давай, езжай, умница. До свидания, всего хорошего.